Всех приветствую на канале. Сегодня очередная распаковочка. Товары для рукоделия и творчества, но не с тему. Сегодня распаковочку делаю. Это я покупала на Вайлдберрисе и на Озоне. Первое. Это набор для двухшагового кракелюра от фирмы Cadence. Таким ни разу не пользовалась. До этого у меня был и итальянского бренда. Судя по отзывам, то, что я увидела в видео и на фото, должны получаться очень красивые крупные трещинки, напоминающие трещины на фарфоре. Вот, поэтому я его взяла, хочу попробовать. Так, каждая бутылочка 120 миллилитров, но расходуется, как всегда, шаг 1, расход будет достаточно больше, чем шаг 2. По-моему, его можно подкупать отдельно. Так, купила я его за 8508 тенге. Ну вот, посмотрите в отзыве. Такие красивые крупные трещины получились. Так, их я заказывала на Озоне. Артикул обязательно вставлю в видео. Следующий товар тоже с Озона. На ВБшке почему-то на тот момент я его не нашла. Это контурная рельефная паста Cadence. То есть рисунок, который вы рисуете, он получается объемный. Но это для всяких завитушек, каких-то вензелей. Красиво оформить декупаж. То есть вот такая вот паста в белом цвете. Купила я его за 1916 тенге. На многих, кстати, маркетплейсах искала, но нашла вот только на Озоне. Такая паста вот именно с тонким носиком. Есть в банках пасты рельефные, но мне нужно было именно вот для рисования с тонким носиком. Именно такой пастой тоже не пользовалась. Каденсом у меня много. И краски, и всякие контуры я брала, но именно вот такую пасту тоже не брала. Отзывов практически нету, 2 отзыва, но по 5 звезд. Будем надеяться, что паста хорошая. Видела, что ей пользовались, смотрела видео. В принципе, все достаточно неплохо. Следующий товар уже с Вайлдберриса. Остальное, да, все будет с Вайлдберриса. С Озона я только 2 заказывала. Так, это кабошоны. Вот такие вот красивые большие кристаллы в обрамлении рамки. Очень красиво переливаются, блестят. Так, остальное сейчас все скажу. Так, купила я этот набор из 5 штук. Стоимость была 2670 тенге. Размер получается 2,7 на 3,2, овальный. Тут представлены разные товары для творчества, и кабошоны, я смотрю, и цепочки какие-то есть у этого продавца, так что стоит, наверное, туда заглянуть. Я брала уже эти кабошоны в прошлом году. Кстати, у меня есть плейлист, который называется «Подготовку к Новому году». Вот там я использовала такие кабошоны для изготовления новогодних игрушек. Так что можете заглянуть в плейлист и посмотреть. Ссылочку обязательно оставлю под видео. Следующий товар. Это глина для лепки и моделирования, самозатвердевающая. Тоже брала ее, использовала. Глина неплохая. Нормально сохнет, нормально ложится. Единственное, я пробовала ее использовать еще в молдингах для тонкой работы. Там рамочки тонкие, она не подходит, она будет крошиться. Для более крупных вензелей она, в принципе, подходит нормально. И ложится хорошо, и высыхает, и не ломается. Для тонкой работы совсем не подойдет. А так глина хорошая, рекомендую. Покупала я 500 грамм по 2250 тенге.
По-моему, если поискать, можно найти чуть подешевле до 2000. Но это сейчас вот мне попалось, тогда мне не попадалось. Следующее это набор кистей. Не знаю, стоит ли делать обзор на набор кистей. Кстати, что-то похожее я уже делала обзор с Тему. Здесь даже получилось больше кистей. И цена, по-моему, или такая же, или даже чуть дешевле, чем на Тему. Хотя кисти китайские. Кисти брала я тоже для творчества. Где-то что-то нарисовать, где-то покрасить. Кисти, естественно, синтетические. Еще не использовала те кисточки, которые я покупала с Тему. Это я для внука покупала. Поэтому не знаю, как они будут в работе. Так, есть и тонюсенькие. Есть и тонкие, есть и пошире. Набор кистей я покупала за 930 тенге. В наборе аж 10 штук кистей. И сейчас он, по-моему, подешевел. Или это у меня высвечивается после покупки такая цена. Так что вот 10 кистей, 750 тенге. По-моему, очень неплохая цена. Вот эта цена получается вообще дешевле, чем на Тему. Следующий товар это жидкий литьевой пластик. Как раз таки для заливки молдов, тонких рамочек и где мелкие детали. Вот он подходит идеально вместо глины. Стоимость сейчас у меня показывает 3680 тенге. По цветам получается есть белый, бежевый и прозрачный. Я купила белый. Так, следующее, что я купила. Купила я 2 комплектика. Вот таких вот маленьких цифр. Цифры зеркальные, они просто сейчас под пленкой. Размер цифры 1 сантиметр. Это тоже я планирую использовать для новогодних игрушек, для создания часов. Здесь получаются цифры и стрелочки. Просто они зеркальные. Сейчас пока они под пленкой, конечно, это будет незаметно. Но смотрятся очень красиво, по крайней мере, на фото я видела. Главное правильно снять пленку. Сейчас покажу в карточке товара, там будет более понятно. Так, вот такой получается циферблат. Сказала циферки, наверное, не сказала, что для часов. Это для создания циферблата. В комплекте идут 2 штучки, 2 комплекта. Получается цифр со стрелками. Стоимость 2830 тенге. Так, толщина акрила получается 2 миллиметра, да, и все элементы в защитной пленке. Так, сейчас он уже стоит 3320, но опять-таки это может быть у меня выдавать индивидуально. Так, да, комплект из 2 наборов. Я считаю, что это достаточно дорого. Я вообще хотела взять еще вот с такими вот коронками. Вот с такими коронками комплект. Но что-то цены они вообще загибают очень дорого. Поэтому я отказалась от этого варианта и заказала просто цифры. А оформлять уже буду самостоятельно. Так, это тоже у меня элементы для новогодних игрушек. Это спонжики для рукоделия, для рисования. Всегда, кстати, я просто отрезала кусочек губки. Никогда ими не пользовалась. Но в этот раз вот решила заказать. Деревянная ручка. Здесь поролончик для покраски всяких рукоделий, для оформления чего-то.
в комплекте 5 штук. Кстати, нашла я этот комплект с таким количеством спонжиков. Он был самый дешевый, у остальных что-то было достаточно дорого. Сейчас покажу карточки товара. Так, по размерам. Так, вот это самый большой. Ну, остальные поменьше. Второй по размеру. Ну и получается 3 маленьких. Так, а вот здесь что-то кривенько приклеили. Кривенький. Ну ладно, не критично. Так, покупала я его за 1330 тенге. Сейчас он стоит 1700 тенге. Следующая покупочка. Это брелок с символом 26-го года. Тоже брала его для рукоделия. Вернее, его взяла так. Думаю, посмотрю, если что, верну. Но он мне понравился, я его оставила. И размер, в принципе, то, что мне надо. Единственное, я хотела в серебре. Он в золоте. Ну, посмотрю, может быть, что-то с золотом сделаю. Или подкрашу его в серебро. А так, может быть, даже кому-то на подарок. Девушке. Лошадка красивая. Так, с обратной стороны. Она вроде не плоская. Не совсем, вернее, плоская. Но с этой стороны она, конечно, более плоская, чем с этой. Здесь стразами все, а здесь идут какие-то дырочки. Не знаю, видно? Должно быть видно. Идут просто дырочки. Но я сейчас посмотрела, много таких брелков идет. Именно с обратной стороны вот такие вот дырочки. Не знаю почему. Но их это полно, кстати, на тему. Но что-то, когда я на тему заказывала, что-то думала, так я коняшку и не заказала. А думаю, тут надо уже побыстрее. Что-то хочется поделать. Не стала заказывать на тему. Здесь, конечно, на Вайлдберрисе подороже. Ну, красиво переливается. Вся в стразах. Я его покупала за 1550. Это получается, ну, грубо неделю назад. И вот смотрите, уже выросла цена 2340. Ну да, чем ближе, наверное, к Новому году, тем больше сейчас будут брать денег. Размер лошадки в длину 7 сантиметров. Так, в высоту, ну, 11 сантиметров, это с учетом уже цепочки идет. Наверное, сантиметра 4 в высоту будет. Следующее, это набор паталий в хлопьях. Я взяла несколько цветов. Серебро, золото и медь. Небольшие баночки. Но я сильно не увлекаюсь паталью. Но для одной задумки мне нужно. Поэтому я взяла немного. Небольшие баночки. Сейчас карточки товара. По-моему, там было написано размер баночки. И сколько грамм. Паталь, на удивление, подешевела. Я ее брала за 1190. Сейчас она 1090 стоит. 3 цвета. Так вот, получается размер баночки 2,9 сантиметров на 5 сантиметров. То есть высоту 5. Так, вес продукта по грамму. То есть каждая баночка по грамму. Это без баночки имеется вес патали. Тоже лак глянцевый для рукоделия. Называется тройной глянец от фирмы Декола. 50 мл. Баночка маленькая. Ну, не знаю, попробую его. Такой не брала, не знаю, как он по качеству. Но отзывы хорошие. В отзывах прям везде сплошные пятерки. Покупала я его за 1260. Сейчас он уже 1440. Почему-то. Написано густая текстура. Ну, не знаю. Он достаточно жидкий. Ну и отзывы. Посмотрите, сколько. Почти 2000 отзывов и оценка 4,9. Достаточно хорошая. Он, кстати, есть разного объема. Можно заказать.
Ну вот лак супер блестит. Следующая покупочка, но это не совсем покупочка, что-то долго идет, задерживается, а я хочу выложить видео, поэтому показываю свой вариант. Точно таких же страз, я их заказала, вам в карточке товара сейчас покажу, но почему-то задерживается достаточно долго. Отправка там идет с Симоленда, и что-то можно было и напрямую с Симоленда заказать. Но я по цене сравнила, в принципе, приблизительно цена одинаковая выходит. Они же на Валбересе или напрямую Симоленда. Вот такие вот блестки. Это термоклеевая лента. С этой стороны нанесен как слой, такое ощущение, что как слой силикона. Но это идет термоклеевая. То есть, наверное, если на какие-то костюмы клеить, можно прогладить, я так думаю. Но я их использую для изготовления новогодних игрушек. Поэтому я сюда наношу с пистолета термоклей и приклеиваю. Эта основа тоже, кстати, плавится от термоклея. Приклеивается очень хорошо, достаточно крепко. Так, намотка, по-моему, 9 метров идет в рулончике. 9 с чем-то. Так, вот здесь идет окантовка. Бывает вообще без окантовки, а здесь прям очень аккуратно сделана такая цепочка из маленьких шариков. Мне она очень нравится. Я прошлый год с ней работала. Но что-то подумала, что у меня мало, оказывается, у меня еще много ее осталось. Из жадности заказала еще. Сейчас покажу. Так, ширина у нее получается сантиметр, 10 миллиметров. Намотка 4,5 метров плюс-минус. Меньше. Это, по-моему, у меня старая, там побольше у меня в районе, по-моему, 9 метров. Если я не путаю, это надо мне в заказах смотреть. Он достаточно большой выбор. Она подорожала. Я купила за 1800 с чем-то. Сейчас уже 2670 цена. Они есть разные. Есть с жемчугом. У меня что-то похожее тоже есть. Да, здесь идет 4,5 метров. Мне кажется, что-то там больше у меня было в этой бобинке. Точно не 5 метров. И последний товар на сегодня. Это плотная, получается, клеенка, которая называется жидкое стекло. Это что-то типа клеенчатой скатерти. Можно использовать на стол. Я брала вообще как раз-таки вот для такого черного стола. И использовать там или для съемок, или для рукоделия, потому что на темном неудобно иногда снимать и работать. То есть брала для этих целей. Так, в бумаге. Взяла я ее в белом цвете. Такие бывают и прозрачные, и разных цветов. Хотя я думала, что они только прозрачные бывают. То есть это получается как такая силиконовая скатерка, которая принимает потом форму поверхности. Сейчас я вам покажу. У меня такая же есть на деревянном столе, прозрачная. Так, ну вот смотрите, деревянный стол. И на ней вот такая вот прозрачная пленка. Мы его просто реставрировали. Стол у нас старенький. И мы его отдавали в реставрацию. И шпон здесь очень-очень уже тонкий, сказали мастера. То есть еще очередной реставрации он может просто не пережить. Так, и чтобы вот это вот сохранить, стол не помню, или индонезийский, или малазийский, вот, мы постелили вот такую вот скатерочку. Тоже покупала, кстати, на ВБшке, прям сразу по размеру, круглый вариант, не прямоугольный, круглый вариант, она уже шла прям по диаметру. Так, ну она получается по ощущениям плотнее, чем прозрачная. Так, запашок есть, ПВХ, я думаю, он испарится. Есть под мрамор, они я видела. Кому, кстати, нужно обновить поверхность,
я прямо рекомендую. Покрывают под мрамор, допустим, столешницы, очень красиво смотрится. Или если не найдете под свой размер, просто подрезаете. Очень хорошо. Вот, поэтому рекомендую. Она разглаживается в течение нескольких дней, она полностью ложится на стол. Можете положить пресс, она выровняется и будет идеально ровная. Та прозрачная у меня тоже, она не сразу легла. Я то плоское что-то подложу с весом, и все. Она за 2 дня у меня, по-моему, стала идеально ровная и слилась. Почему называется жидкое стекло? Потому что она с поверхностью, практически сливается, принимает форму поверхности. А если у вас, конечно, будут какие-то изъяны, сколы большие, то вероятность есть, что может, наверное, тоже подчеркнуть. Хотя если светлый цвет, может быть, и незаметно. Так что смотрите сами, кто, допустим, не знал, что такие вот штуки существуют, я рекомендую. Потому что уже, получается, это у меня вторая. Так, размер я купила 100 на 60. Поверхность, да, полностью гладкая и глянцевая. Здесь можно найти и разного цвета, и разные размеры. Так что рекомендую. Ну все, на сегодня все. Я закончила. Надеюсь, что-то интересное вы для себя подчерпнули. Возможно, что-то понравилось. Так что всем удачи и пока-пока.